Let's see. means the game. Okay, the game is here, and uh, the next one will be my behind. Друзья, добрый день, мое имя Олег, я CEO проекта In The Game. In the Game это в первую очередь гемущая смесь, потому что это казуальная игра, социальная игра, мобильная игра, и все это объединяется в простом сеттинге. Это игра в кости. Мешайте, про сайте, получайте удовольствие. если идет речь о решении проблемы, то в первую очередь понижение порога вхождения в игры такого типа, потому что стоит большая проблема для людей, и особенно для меня всегда, да, я не всегда был интересен, но мне не хотелось разбираться в правилах сложности, в этой кокерности, в этой казиношности, да? я хотел просто наслаждаться игровым процессом. И в этом главная идея. Но игра не про решение проблемы. Это в первую очередь удовольствие, это фан от игрового процесса. Когда ты играешь, играешь с друзьями, играешь сам, играешь например, на платформах социальных сетях, получается удовольствие. Целевая аудитория. Это в первую очередь э, домохозяйки э, дом и социально активные люди. Эта аудитория выбрана не просто так. Э, нас не интересуют хардкорные игроки. Да? Нас не интересует именно вот эта аудитория, потому что она идеально подходит для такого типа игр. И по множественным э, оценкам независимых э, э, это самая платежеспособная аудитория в социальных сетях. Последние они платят деньги. Что касается монетизации. Это, конечно же, free-to-play бизнес-модель. Люди играют бесплатно, но за контент игровой. За игровые деньги, за уникальный контент они платят, чтобы выделяться на фоне других, чтобы иметь возможность играть чаще. Статус проекта. На сегодняшний день игра уже завелась в полноценной демо-версии, в которую можно играть. Там пока не сохраняются достижения, потому они еще не запущены, но мы уже понемногу собираем отзывы, и отзывы а, хорошие. Еще не одного плохого отзывы, людям действительно нравится, некоторые в полчаса, не могут оторваться. Это для нас большая гордость, и мы очень рады что все так протекает. Это э, графика, но вы можете посмотреть на игру. Э, она очень яркая, очень интересная, в жизни выглядит еще намного эффектней. Мы ориентировались на такие игры, как Angry Birds, Fighting Monsters, Cut Это для нас как эталоны, на которые стоит ä, ориентироваться. Что касается плана развития, мы хотим выходить на глобальный рынок, но постепенно. Изначально это версия для ВКонтакте, позже это версия для Facebook, и дальше это мобильная платформа, это Google Play и App Store. Теперь немного о бизнесе. Нам нужны английские инвестиции, 15 тысяч долларов для финализации разработки, для запуска ее в Фейсбуке и для разных там, саундтреки, ну, контент, который нужен для того, чтобы то для игры, для того, чтобы она могла полноценно быть запущена. И 35 тысяч на маркетинг это для продвижения, чтобы а, объекты узнали все, чтобы она продвигалась людьми играем. Бизнес-пропозиция 20% из а, всего проекта, из всего дохода, из мобильных приложений из а, социальных сетей за 50 тысяч долларов. На этом все. Вот мои контакты. Еще хочу немного сказать о нашей команде. Это четыре человека. Я отвечаю за успешность бизнеса. Есть еще Артем, он наш CTO, он отвечает за разработку. Наш художник – это Женя, он рисует всю эту красоту. Еще бэкэнд разработчик Андрей, он, к сожалению, не смог приехать, но он просил передать вам привет. Он очень сожалею, что я повторяюсь. Okay. Okay. Если есть вопросы, я буду рад ответить. Окей, Сандра. Есть вопросы? Это uh, продвижение через uh, агентства, которые помогают uh, uh, баннер на рекламу. Эм, ну, это первое ожидание на рекламу. Плюс э, в, самой, в самих, социальных сетях это оплата за э, попадание в топы, э, чтобы быть на первых местах, чтобы люди видели нас. И, ну, то есть, ну, вы понимаете, это минимальное уважение.